Кашель, Григорий Майский. Порой нас донимает кашель, но по зиме и по весне точу я жизнь, как шкафчик, шашель. Хоть недоволен ей вполне, нависнет день и канет каплей замшелой глыбы бытия. Прими его, силен ли, слаб ли, возрадуйся, взликуй, как я, еще глоток, еще кусочек причастия с утра принять, не разбирая, сух ли, сочен, а ощущая благодать.